Так, ну вот как быстро меняются планы. Вчера мы расстались на том моменте, что сегодня займемся сварочными работами. Все у нас переигралось. Так, нужно срочно сажать картошку и срочно делать ряды под овощи. Выволок я мотоблок, залил бензина, завелся с полтычка. Вот, ветер сегодня дикий, ветер, поэтому разговаривать мы не будем сегодня, а будем заниматься делами. В общем, я буду заниматься, а вы смотрите и слушайте музыку. Картошку мы будем сажать на месте, где у нас были овощи. Сейчас я здесь все это фрезами пройду туда-сюда, все разровняю. И сейчас мы сунем сюда картошку. Ну, а овощи у нас будут вот там. Там потом буду делать ряды. В общем, все. Занимаемся. Ветер страшный. Но сам не будем потеть. Чернобровою мою девицу, сивогривого моего коня. Чернобровою мою девицу, сивогривого моего коня. Ну что, работает с надрывом, с надрывом, с натягом. Ну, идет. Сейчас я, видите, какая. В общем, сейчас я вот так пройду, а потом буду вот так, чтобы нам это все подровнять. А вон в чистом поле без нужды скачет он по воле. Конь гуляет, а вон в чистом поле без нужды скачет он по воле. Резво скачет, ударив свищет, хоть хвост поверхную он распустил. Резво скачет, ударив свищет, хоть хвост поверхную он распустил. Ай да чернобровая моя девица, слышно в тереме она живет. Чернобровая моя девица, слышно в тереме она живет. В тюрьме окно было высоко, дверь железна, она под замком. В тюрьме окно было высоко, дверь железна, она под замком. Дверь железна. Так,
начали мы сажать картошку. Немного. Вот 2 ящичка. И вот один. Вот сейчас здесь сколько посадим. Вот, пока мотоблок отдыхает, будем сажать. Сейчас отдохнет, дальше буду потихоньку пробивать. Внуча с магазина идет. Ты деду мороженое несешь? А бабушке? И мы всем купим. Амадею? Мы всем купим. Вот спасибо тебе большое, а. Надо было мороженое покупать большое деда. А вот это с чем оно? Вот это вот? Это с карамелью. Это смородина. Какой? Зачем тут она платит такое дорогое мороженое? Где она платит? Вот еще с карамелью. Да, кстати. Есть это, с фисташкой. Давай с фисташкой. Я ни разу не знаю, что такое фисташка. А я хочу совместить ты и мороженое. А ты хочешь, чтобы дед тебе поделился с тобой, что ли? Я не могу поделиться. У тебя сколько мороженого? А это что? 3 литра. А, ну кидай, надо, ну кинь. На, Валя. Так. Селитра. Сейчас мы бросим. Не бросали, поверху бросим. Все. Вот такой участок посадили. Больше мы не будем эти семена сажать. Это вот все, что было. Все, что было. Все, что было. Все давным-давно. Вот такая с тонкими паростами. Мы ее и сажать не будем. Вот я лишка сколько прошел. Но сейчас будем еще ходить. Все. Грабельками прошли. Селитрочку я пробросил. Колышки поставили. Все, хорош. Больше мы эти семена не сажаем. Это вот подкопаем в зиму. Купим на следующий год новые семена. Так, дальше что по плану? По плану мотоблок. Опять сейчас заводим. Сейчас я завожу чуть-чуть. Передохну. И сейчас буду здесь пробивать, разгребать ряды под рассаду. Сейчас эту земельку подраскидаю. Вот. И будем делать ряды. Сейчас пойдем мороженка съедим. Вот внучечка в магазин сходила. Вчера бабушка ей мороженое купила, но с дедом не поделилась. А это сегодня вот с мамой пошла, с дочкой пошла, деду принесла. Ну, вот сейчас дед пойдет трапезничать.
Большой папа фисташка. Сила. Под замком, стены каменные, они кругом, дверь железная, она под замком, стены каменные, они кругом. Ой, дочерна бровая моя девица, слышно в теме она живет. Чернобровая моя девица, слышно в тереме она живет. Чернобровую мою девицу, сиво-гривого моего коня. Чернобровую мою девицу, сиво-гривого моего коня. Конь гуляет, а вон в чистом поле, без нужды скачет он по воле. Конь гуляет, а вон в чистом поле, без нужды скачет он по воле. Резво скачет, ударив свищет, хоть хвост поверхную он распустил. Резво скачет, ударив свищет, хоть хвост поверхную он распустил. Ай, да чернобровая моя девица, слышно в тереме она живет. Чернобровая моя девица, слышно в тереме она живет. В тюрьме окно было высоко, дверь железная, она по замку. Так. Ну вот. Один есть рядочек. Вот сейчас другой на подходе. 3 я пробил фрезой. Сейчас сделаем. Оу! Что-то зовут меня.
Ну вот, дождь настолько испугал. Брызгнул, и все. Ну, уже я не пойду в огород, все. Все, сейчас буду купаться, на работу собираться. Сегодня у меня новость радостная. Говорю, кто ищет, тот всегда найдет. Вылетело на Авито объявление с зажигалками лимитированными. Это нулевых годов. Зажигалки новые все, но они без проверки. Ну, в общем, у продавца там цены были всяко разные. А там то столько, там. Я попросил сбросить мне фотографии всех, что есть зажигалок. Их там было 23 вида. Ну и то, я так подозреваю, что не все. Вот. И были зажигалки вообще редкие. Ну, в общем, договорился я. Ну, к примеру, скажу так. На Авито висит одно объявление с такой зажигалкой. Я потом, как посылка придет, я скажу. 1000 рублей стоит. Редкая зажигалка, в общем, сигаретного бренда ЛД. Зажигалка кубик. Вот. Она стоит на Авито 1000 рублей. Я договорился, все зажигалки, я, в общем, взял 400 штук по 20 рублей. Но без гарантии. Я сразу говорю, мне не нужно ничего проверять, там, чтобы они были в пакетиках, все запакованы с документами. Ну, мне прислали, все это, все нормально с ними. Вот, я говорю, проверять мне не нужно, давайте, вот, по 20 рублей я у вас возьму сразу 400 штук. Без проблем. Но даже 7% не набрасывали, продавец не набрасывал комиссию. Я заплатил, все. Посылка получилась 28 килограмм, но поделили ее на 2. Вторую я оформил там за 10 рублей и 164 доставка. Ну, в общем, это редко такое счастье попадает. Ну, в общем, кто успел, тот успел, того и тапки. Я успел, там одних я последние забрал. Тоже зажигалка нечастая, Winston Premier. Их 2 вида существует. Обыкновенная Премьер и золотая. Но это обыкновенная. Но тоже зажигалка в новом качестве. Не тронутая временем и пользованием. Вот. Она найти за счастье на Авито. Зажигалка классная. Вот. Ну, в общем, много еще взял редких зажигалок. Сейчас придет посылка. Я, наверное, все остатки, которые там останутся, надо их выкупать. Цена довольно-таки, это так. Шел, вот они валяются, и нашел. 20 рублей, извините меня, 40 рублей стоит обыкновенный китаец прозрачный. Но это я не знаю. Это счастье. Ну все, я оплатил, уже поделили, посылки отправлены. Вот, так что жду с нетерпением. Я вообще сделаю отдельный ролик на распаковку. Ролик будет длинный, но сделаю. И буду на следующей неделе, наверное, не на следующей, через неделю. Опять буду с этим продавцом списываться. В общем, по остаткам, что покажут мне, и я еще доберу. Вот такая позитивная сегодня нотка у меня есть. Ну как, позитивная нотка есть, картошку мы посадили. Вот. Мотоблок завелся, всю зиму отстоял. Вот. Так что сегодня прям счастье, радость, позитив прям на моей стороне. Все, друзья, ну я на сегодня свой день заканчиваю. Все, идем приводить себя в порядок и собираться на работу. Вот Леха ходит, бродит. Леха, иди сюда. Леха.
Леха. Ты маленький мой. Ты маленький мой. Все. Зрителям говори до свидания. Вот. Игрулька.